Друзі, це е, ваш улюблений подкаст Українська Каліфорнійка та... та Запорізький шаман. Так, е, мене звати Ірина, і це Максим. Е, сьогоднішня наша тема це змови сонцестояння, та різдво та різдво. Поговоримо е, трошечки про це. Розкажи, будь ласка, Максима, чому воно важливе да це сонцестояння, взагалі звідки воно взялося, і що з ним робити? У многих народов Северного полушария были праздники, которые, условно, ну вот и сейчас называют колесо года. У mm. вот, очень многих народов. В основном сейчас мы знаем кельтские именно календарь Вот названия, которые используются для обозначения этих праздников, они чаще всего именно туда, с кельтского календаря. Вот. Но у каждого народа были свои названия, конечно. Вот. И, в общем-то, большинство современных праздников, в том числе христианских, они были, как говорится, наложены на эти праздники более древние. Mm -hmm. вот. Это практически всех касается. Я там исследовал это немножко тоже читал. И, и вот получается, что вообще символизирует вот это колесо, да? Вот хорошо хорошее, кстати, название вот колесо, оно вращается. Mm -hmm. Собственно, так и происходит. То есть можно вот это еще представить вот этот знак китайской философии инь -ян. Uh -huh. да, то есть перетекающие друг друга вот эти энергии. Так, бело-черные. Бело-черные. Вот. И, собственно, год это вот можно себе представить точно так же, как перетекание вот таких вот энергий. Вот. То есть это какие энергии? Это энергия света, условно так называть. Света, тепла, огня, да, и так можно называть. И энергия тьмы, холода, там, льда и так далее. Вот. И вот они как бы постепенно, сменяют друг друга, переходят перетекают, так вот движется, так сказать, колесо это из года в год. В общем-то вот эти восемь праздников обозначали точки определенные точки Висим? На, на пути. А? Висим? Да, восемь. Да, было восемь праздников. Вот они обозначали именно точки именно вот на пути этого перехода. То есть два вот праздника, да, это летнее и зимнее солнцестояние. Это тогда, например, когда летнее состояние, mm -hmm. когда сила тепла и огня там максимальная, да. Зимнее состояние, когда сила темноты, там холода максимально имеет силу. Потом есть две, два праздника, это равновесие сил, это mm -hmm. равноденствие, это весеннее-осеннее равноденствие, это да. сила одинаковая. Вот. И, и также четыре промежуточных праздника. Это, это может быть, какие-то как раз Да, это район. один из них, кстати, да, является Хэллоуин, это знаменитый Самайн, его называют в э, кельтской. Uh -huh. Это также праздник 1 февраля, вот это праздник 1 мая. А 1 лютого это а что? 1... А мы его знаем очень хорошо, но ну, из-за сдвига календаря uh -huh. он сместился на две недели, как и многие другие христианские праздники. Это Стретиня? С... Да, Стретиня. Да. Uh -huh. ну, а каким он а яким... февраля, а яким він до этого был? Про что это был? Прошу соседей. Это цветение? Угу. А это вот, кстати, насчет этого праздника очень по-разному. У всех, нельзя даже сказать как-то, в общем, ну вот у нас, да, это как типа встреча зимы и лета там, зимы-весны там. Вот, но его называют, вот, если так вот символически назвать, что это, его называют первое движение света. Okay. То есть это тогда, а... когда под, под землей начинает пробуждаться природа. От, а, Вона вже починає рослину, вона угу. у кого пробуждається, її ще не видно. І останні видно, угу. тільки там весной, там уже поздній. Тому що це було моє якраз в мене питання, чим тоді він відрізняється від цього сонцестояння, після якого да, ця найтовша ніч, ну, да. і типу, це е, перемога темрявої над, над світлом, да? і після цього з'являється ж більше світла. Да, да, день начинает же увеличиваться вот постепенно. Это uh -huh. так, так символично, до речи, да, вот в Украине сейчас э, с этими отключениями светла. Ну, да. да, это точно. Потом, вот, например, еще два праздника, это вот 1 мая, мы его знаем как День труда, да, там. но он также известен, как, например, Вальпульгей в ночь его называют. Окей, окей. Oh, okay, okay. вот. И э, еще 1 августа. Вот это праздник урожая был у многих народов. Ну, мы его знаем как Спас, например. Mm угу. Он тоже 15-го у нас. Ну, или там в районе. Yeah. Слухай, расскажи то тоді трошечки більше от зараз про сонцестояння оце зимове, да? Угу. Потому что, ну, насправді цікаво, чи м, є якісь речі, які Требо там робити в целый час, или то Это влияет на стан человека, на настроение, Я не знаю, может какие-то там есть рекомендации, что с этим делать? Угу. Надо сказать, что вот вообще все периоды года по разному влияют на человека, и это никак нельзя избежать, даже если совсем так сказать, жить там в городе и все такое, но все равно природа она велика и влияет на человека поэтому угу. каждый такой вот момент, каждый такой вот праздник, он создает какое-то свое состояние, имеет свою энергетику. Вот. и не надо забывать также, что четыре праздника из этих это равноденствие состояние, они вообще астрономические и никак не зависят от воли или там, желания людей, они все равно происходят. Угу. Вот поэтому в эти праздники в природе в любом случае есть особая энергетика. Угу. Вот, но <связь> если говорить именно о зимнем состоянии, то вот мы, как бы сейчас, живем от самой темной, можно сказать, пору рука угу. Это украинское слово Г года. Я думаю, а, что ты можешь не буду... выбачаться. А, значит, этот период наступает в момент вот, перво... ну, с 1 ноября, вот, с этого дня, ну, он как бы носил там название День почитания предков, день угу. завершения. Вот, и вот с 1 ноября по 21 декабря, вот это вот самый такой темный период, когда убывает, так сказать, день очень так активно, там ночь очень длинная становится, и люди это чувствуют, вот как бы сама природа засыпает, заставляет людей быть более такими погруженными в себя, что ли, так вот немножко как бы замирают какие-то там процессы, как-то немножко все так становится медленнее, чуть-чуть так останавливается. Вот. И у людей, в общем-то, внутри тоже похожие такие состояния возникают, как и в природе. Вот. И вот как раз получается, что день зимнего состояния, по сути является некой такой кульминацией этого периода, когда самая длинная ночь. Вот. Но это также и день, когда это был такой радостный праздник, потому что в этот момент, как бы, люди понимали, ну, что все, все, все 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 самый гири, темный что период начался. Mm -hmm. да, и вот теперь начинается, грубо говоря, рассвет года. Да, то есть, рассвет. Это же да, есть поговорка. Самая темная ночь перед рассветом. То есть, вот сейчас мы вот этот период ночи, да, самый темный, да, мы вот его как раз переживаем, вот. угу. если год, год, да, тоже представить себе, как там день-ночь, вот примерно так же, и вот получается, что зимнее состояние носит именно такой символизм, это как рождение нового солнца, рождение новой энергии, тепла, угу. то есть вроде бы еще вокруг там снега, льды и все такое, замерзшее там, ну смотря там, как, где там это находится, вот, но, тем не менее, уже люди как бы внутри себя ощущали вот это вот приподнятое состояние, такую как бы, надежду на, на лучшее, там, на новое. И поэтому mm -hmm. этот праздник праздновал все так довольно мощно. Есть традиции, например, в которых отмечается нас 10 дней. То есть, uh -huh. от 1, грубо говоря, там, декабря по 31 декабря. Вот. И считается главным праздником, как бы основным началом года. Ну, о некоторых, кстати, надо сказать, традициях. Начало года было с весеннего Но это тоже, в принципе, логика в этом есть, как пробуждение природы, там, да? так, вот, ну, и... так я уже справжний пробуждение Ну да, это, да, да, это, это уже да прямо. Ну, а тут именно такое более символическое, ну, как бы, конечно, но все равно. Mm. вот И поэтому в этот, этот день был связан, как на самом деле, все праздники колеса года обязательно это огонь. Но здесь было особое, прям к огню отношение, огонь ну и потому что может было холодно так правда же и здесь что тут ну постоянно то есть должен был постоянно гореть огонь поддерживать его надо было костры какие-то там зажигали там на празднествах тоже которые там поддерживались и вот эти праздники они как бы не были по сути можно сказать выдуманными то есть люди наблюдали за природой просто они возникли по сути из наблюдений за какими-то астрономическими можно сказать событиями Міровими, ну так, і насправді дуже цікаво, що такий момент. Да, ми насправді не знаємо і мабуть ніколи не дізнаємося, а, там чи жив Христос, чи не жив, чи був, чи не був, да чи є а, Бог, чи немає. Але не, така штука як Різдво, да, типу, таке yeah. свято, як Різдво. А теж, в принципі, якраз якщо сталося, то сталося якраз десь приблизно такий час, і це дуже символічно. Мені здається, також правда? Yeah. Ну, это вот то, о чем я говорил, что праздники христианские, допустим, наложились на древние праздники. И так и есть в данном случае, то есть в зимнем состоянии имеет аналог в христианской культуре – это Рождество. То есть Христа mm -hmm. часто изображали как солнце, то есть это один из символов. символов, поэтому тут как бы ну, есть такая схожесть. Да, но ну, на самом тоже перекликается даже с астрологией, потому что, знаешь, такая штука, как соляр, есть в астрологии — это э, момент, Кожного року, від коли відбувається, коли на небі зірки стають в таке саме положення, в якому вони були на момент твого народження, і ми всі пам'ятаємо, що в зірку. зірку, ага. то мені так цікаво, от знаєш, чим далі далі більше помічати такі речі, які перекликаються дуже сильно. Um, Какие-то шаманизмы с религией, с какими-то такими вещами, что, мне кажется, что, в принципе, мы все про одне и то же, только разными мовами. Да, согласен. Надо еще, кстати, тоже с, с учетом от, <coughs> сказанного, да, вспомнить, что многие даже храмы там и других религий строились на бывших местах силы, которые mm -hmm. поменялись, допустим, как например есть храмы вот, там в Британии тоже построены на месте священных рощ дру друидов там например да? есть там храмы построены там на каких-то там местах где раньше стояли там вот эти круги из камней например там да вот как Стоунхедж и uh -huh. так далее То есть вот, поэтому в принципе это свойственно вообще <coughs> религиям я вот так немножко изучал историю религии это на самом деле такой закономерный достаточно процесс вот как это происходит смена да, одних вот, религиозных представлений и вот они как бы зачастую накладываются Так, або, знаєш, вони просто різні, наприклад, як імена. Ну, я теж в мене, я закінчувала International Law, це міжнародне право. І в нас була купа-купа предметів: релігієзнавство, історії, ну і взагалі, в принципі, закон, як так як такий, да? звідки він з'явився історично? Він історично з'явився з релігій. Ага, конечно. Да, конечно. От і дуже багато є. Зхожистей, і це, наприклад, навіть якщо ми візьмемо ім'я якесь, так, там, Іван, Іванко, так, наше наше ім'я, то це буде Хосе у іспанців, О, Жан, да. Ну, да, Жан у французів, да Іоанн у якихось греків чи щось, в принципі, але ж це є одне ім'я і, і в той же час різне. Джон mm -hmm. в Америці. Джон, так, mm -hmm. так. Вот. Поэтому от Рождество. А, кстати, вот спрашивают, да, почему православное Рождество так далеко от этой даты. Ну, здесь очень простой ответ, потому что православная церковь в свое время отказалась перейти на Григорианский календарь. И осталась на старом календаре, на Юлианском, по которому тогда жил весь, ну, скажем, не мир, там, вот эта часть мира. Вот потом он же... Юлианский календарь был неточным, и он начал смещаться. То есть уже... Если так дальше было бы продолжать, то там, я не знаю, куда бы это смещение нас завело. Что там ноябрь бы оказался где-то там весной. Но это я так, конечно, утрирую. Но все равно там происходило смещение, это уже было заметно. И поэтому был придуман этот же календарь, который достаточно точный. Он держит пока, так сказать, рамки. И вот получилось, что дата Рождества сместилась на седьмое. Января, что на самом деле еще дальше стало вот, вот этой астрономической даты, по сути. Вот, но это лично мое мнение, что, в общем-то, такие праздники должны, конечно, отмечаться ближе к астрономическому событию, потому что ну, энергетика во время астрономического события она сама по себе такая сильная, природная. Это даже там не человеческая какая-то, не созданная там людьми mm -hmm. природная энергетика. Ну так, ну, да, абсолютно. Це знаєш, як, наприклад, місяць, ну, місяць, як і в небі, да? а він теж впливає на землю, хоча, в принципі, земля набагато більша за нього. Да? Ага. І він, типу, супутник землі, а не навпаки. Але такі штуки, як приліви і отліви, вони ж е, відбуваються якраз е, з коннекшн до да. місяця. Да, Або навіть у неї в голові теж. Так. Да. <реш> Так, <ріп> <ріп> да, або знаєш, типу ці, наприклад, всякі е, фільми про жахіття, коли стають вовкулаками, да? <ріп> це якраз на, повну, на повний місяць. Або навіть ну, жіночі цикли теж 28 днів, плюс-мінус. Типу, ну і маніаки, звісно <ріп> <ріп> теж. Ну і маніаки. Маніаки теж з місяцем зв'язані. <ріп> так, да, це да. давно звісно. Серйозно? Так, <ріп> Преступлення всі кореляцію чітко мають з цим лунним циклом. Какие. Серьезно? И когда, может в полную самую Да, в полную, да, много. О, май гад. Интересно, слушай, мне прям интересно, я потом погуглю Прикольно. Слушай, скажи, пожалуйста, какие ритуалы робиш ты в этот час? або робиш ты что-то или не делаешь? Вообще, что ты делаешь в этот час? Ну, я придерживаюсь именно шаманского подхода. И, в общем-то, Основные ритуалы здесь связаны с огнем, конечно. То есть это проведение, допустим, работы с огнем в плане чего? То есть зажигается огонь, делаются подношения огню, там, благодарность там всем силам, и спрашивается там благословение или какую-то поддержка там рода, например, и духов. Вот и проводится так называемый обряд камлания, то есть это погружение. С бубном, в орган. Угу. Ну, это так, в общих чертах. Основная работа, конечно, происходит внутри, именно в внутреннем состоянии. Вот, ну, а ты вы, вызываешь какой-то конкретный стан, что вы Ну же, да, да. То есть, есть, это именно вызов определенного состояния у людей. То есть, чтобы вызвать состояние такого расслабления, связи с миром, почувствовать, как бы, поддержку в виде своих там, предков. Духов, помощников, uh -huh. покровителей, которые у каждого человека есть. Но самое главное, это изменение состояния. Вот, чтобы, как сказать, состояние изменилось на как можно большее число градусов. Вот, Открыло сердце, как-то вот люди расслабились. Uh -huh. вот. Ну, такие обряды, они еще имели цель не только как бы, отметить какой-то праздник. Вот. Uh -huh. Подобные вот мероприятия там в племенах, вот еще, когда еще был этот строй, проводились, в том числе для того, чтобы создать у людей общность вот, чтобы люди опять себя почувствовали единым целым одним коллективом потому что у человека есть вот это эго, оно всегда разделяет вот. угу. и как не пытайся все равно она как говорится всегда начинает разделять вот она отделяет человека от природы угу. и, от, и друг от друга людей тоже отделяет. Вот. поэтому вот эти обряды проводились в том числе для того чтобы немножко Эго, эго с его позиции mm -hmm. подвинуть и, опять же, mm -hmm. чтобы люди почувствовали себя все вместе, там, доброжелательные были друг к другу и, как бы... И а, вот, ну, мне кажется... Здається... Оно и так раз пол полтора месяца и было, потому что, вообще-то... Этого... Ну, ну да, что получается этот срок, на самом деле, уже вполне достаточно для того, чтобы эго опять начала свою такую работу. Mm -hmm. <laughs> ну, и мне кажется, взагали, в принципе, РИС-2, так, это а такое свято как раз какой-то надеи, Да. да? Да, ну это же как нового вот життя. Да. на новое солнце, да, и ну, вообще надежда да, на что-то хорошее. Uh -huh. на а это новое солнце, это да. типа новый месяц, чи, ну, астрономично, как это происходит? Нет, это как в символическом смысле, что то солнце, которое вставало на следующий день, считалось как бы новым, как будто заново родилось. А, oh, окей. Okay. То есть даже там вот, северные народы зачастую переживали, зайдет ли оно вообще. Как ночь будет бесконечно длиться. но ну, такие были, да, воззрения, что такое может произойти, если, например, там люди там как-то некорректно себя там вели по отношению mm -hmm. к природе, к духам там как-то были не невережные, не mm -hmm. что она ну, может просто не взойти и все это как наказание этим людям. Вот mm -hmm. даже так, да, боялись этого, что слишком длинная ночь, вот все замиранием там сердце ждали, он взойдет он не взойдет. Ну, потом, конечно, оно сходило, ну, разумеется, Земля крутится. Ну да, вот. Раз... радовались До этих перше... все да. дякую да. Господу, все святую и, и, и физике. Да, по крайней мере, на это люди не могут повлиять и это испортить пока что. Таша, мы еще не научилась. <laughs> да. вот. Поэтому, ну, и потом, когда Солнце сходило, конечно, все начинали сразу там радоваться и все такое. Вот и уже начин, ну, так скажем, начинался праздник. Но на самом деле потом период, который был после зимнего состояния, он был достаточно сложный, потому что э, народы, которые еще не знали земледелия, они жили в основном за счет скудных запасов. Охота была такая, ну, в то время не очень. Ну, конечно, люди охотились, все равно продолжали, но сложнее было все очень. Поэтому, так сказать, этот, этот праздник, он еще был нужен для того, чтобы вдохнуть как бы, какую-то вот такую энергию которая бы дала возможность прожить до весны. Вот это какое-то воодушевление получить. Вот это вот такую вот надежду, действительно, силу духа. Mm -hmm. И э, вот если, например, говорить о символизме еще этого дня, то здесь можно вот так сказать, что это смерть и возрождение. Потому что вот этот период после Самайна, после 1 ноября, это считалось как бы время подведения итогов когда человек пожинал, в том числе все, mm -hmm. что он там, так сказать, создавал, там, да, в этом году. И планирование на будущий период каких-то, возможно, проектов, там все такое. То есть в этот период как раз происход... могло произойти, например, mm -hmm. ну, как отпускание чего-либо в том числе. Mm -hmm. То есть человек увидел Мы... там, ошибочность каких-то своих действий, мог там как-то это изменить. А вот ты знаешь, ты сказал новое, и я такая думала, я, я насправді загадала такий факт, что как раз в Украине, да, когда все эти земледельческие процессы завершались в каких-то э, там в жовтнях и там в листопадах. И люди уже сидели этими долгими вечерами. И uh -huh. тому мне кажется, у нас столько людей, которые родились в Липне. Это, мне кажется, тоже такое, знаешь, типа зароджение чего-то нового. На самом деле это логично, потому что... Вообще, например, вот в северных народов считалось ну, не очень желательным рождаться зимой. Потому что mm -hmm. это была большая вероятность вот этой младенческой ну, смертности. Да, смертности. Да, потому что mm -hmm. это mm -hmm. и, негло, ну, и да, и холодно, и вообще все, все сложно. Ну, поэтому, может быть, это даже как-то сама природа тоже диктовалась. Вот такие вот вещи. Вот поэтому, ну. Вот это вот смерть и возрождение, наверное, одно из основных таких, то есть отпускание старого, вот не зря, что да, вот даже современные какие-то, можно сказать, какие светские обряды, это там что-то там сжечь, там написать на бумажке, что ты бы ты хотел оставить так. в том году, и там это сжечь, там, или еще что-то, и написать, так. что бы ты хотел, и там что-то тоже с этим сделать, ну, по-разному. Вот. Ну, ну, а да, мне кажется, оно все равно имеет какой-то психологический эффект, потому что, когда ты там делаешь э, это из головы на бумагу, оно все равно становится каким-то более действительным, и твой мозг это фиксирует, может быть, иначе. Да. В Украине вообще от Рождество — это вообще такая смесь языческих, еще древних традиций с православными. Как их ни пытались оттуда, так сказать, ну, выкурить, да, но ну, не получилось, поэтому здесь, как говорится, Був подход такой, якщо не можеш з чимось справитися, треба зглавити. Я знаю, що це з язичества, але в принципі воно так в світі всюди є, що в принципі в вже ніхто не пам'ятає. Ми з тобою говорили на днях. От я тільки вчора ще побачила нарешті якусь різдвяну інсталяцію, де там маленький Сусик, Марія і все інше. А так, зазвичай, це олені. И вот эти снеговики, Санта Клаус, и Санта -Клаус эльфы, и, так, так, да, эльфы. И да. Так. Ничего общего, оно, конечно, как бы тут... с Рождеством. Ну, угу, вот тут моя трошки иначе. Єдине, що, мабуть, я помітила, все ж таки, латиноамериканці, мексиканці та там, латиноамериканці з інших країн, там, з якихось там Колумбії, навіть не знаю, там, Гондурасів і всього, іншого, то от вони більше, все ж таки, оцей Феліс Навідат, вони uh -huh. святкують більше як релігійне свято. Uh -huh. Це як я помічаю. Так, так скажем, вели американцы, да, то это светские такие э, свято. Да, да, он И, реально светский праздник, да. Ну, он, наверное, был нужен для того, чтобы объединить разные вот такие вот культуры тоже в этом как-то праздновании этого. Еще вот я хотел пару слов сказать по поводу, кстати, вот мы подошли mm -hmm. к символизму да, Рождества. Вот, например, это там Елка, вот, да, в США, например. Mm -hmm. То есть. Интересно здесь, что этот символизм он достаточно древний. Я, mm -hmm. я читал такие вот гипотезы, предположения. Но мне кажется, это очень похоже на правду, что ель, как вот такое праздничное дерево, олицетворяет собой вечную жизнь, потому что это вечно зеленое дерево. Так. И, конечно, в основном, если речь идет о таком праздничном дереве, то его не срубали, его наряжали в его естественном виде, там где-то находили там какую-то ель. И шли святковаты до него. Ну, да, да, то есть какая-то священная, может быть, дерево или что-то такое. Потом звезда, от которую часто ставят на верхушку, это символизирует полярную звезду. Это основная звезда, самая главная звезда считается у народов северного полушария. Они uh -huh. часто считали, что это не ось, вокруг которой все вращается, или что это вход в верхний мир, тоже вот есть такие представления. Uh -huh. вот. Ну, и... богато этого символизма. И в тоже. и зирка тоже, да? Вот, да, тоже звезда, Боже. да. Uh -huh. вот. А э, игрушки, которые это вешают на ветви, или это фигурки от духов, э, там духов помощника каких-то, может быть, изображения каких-то защитников, покровителей, предков. Вот и часто вот возле... Э, ну, там внизу у корней это ели, разводили небольшой огонь, там туда подносились, так сказать, дары какие-то, это пламя, и у дым, который поднимался, шел через ветви, таким образом как бы окутывая вот эти изображения, то есть как бы символически передавая вместе с дымом вот эти подношения вот этим духом, чьи изображения висели на этом дереве, и поднималось как бы выше, и полянность mm -hmm. везде, и к верхнему миру. Вот таким вот образом. Ну, такова. вот сейчас уже все это делают, но первоначальный символизм он забыт. То есть точно так же, как и в празднике Хэллоуин, он совершенно ну, вообще забыл. Ну, да, и почему да, так. Коммерциальный свят, абсолютно так. Ну и напоследок вот хотел бы сказать, что если человек, скажем так, хотя бы обращает внимание на вот эти праздники, колесо года, вот, то он как бы входит в резонанс с теми силами, которые, ну, так сказать, двигают время вперед, двигают наш. Mm -hmm. год. Вот эти силы тогда обращают внимание на человека, его поддерживают. Его, в балансе с природой. Да, да, то есть фактически получается такой резонанс. Вот, и поэтому хотел бы вам вот, пожелать быть в резонансе, слышать природу, чувствовать энергии, которые будут в этот предстоящий праздник, вот, и планируйте yeah. на будущий год вот Які-то свої проєкти продумувати що ви хотіли зробити, і духи ваші помощники, покровители можуть вам допомогти. Угу. Помедитувати, мабуть, налаштуватися на щось, да. Да? Да. те, що да. хочеш. Угу, абсолютно, цим і займусь. Супер, супер. А, я думаю, на сьогодні у нас все. Дякую всім за увагу. Дякую. А, діліться нашим подкастом своїми друзями, коханими. і Ворогами. <laughs> Смотрите, слушайте, и почувствуемся скоро.